Я раба Божья Мелитина из Москвы. 10 лет я приезжаю в это святое место к святому батюшке. По моим ощущениям, это самое лучшее место на земле. Также я оставалась на послушании. Никто никого здесь не удерживает, нет никаких поборов. Святое место, святое место. Защитите батюшку, помогите ему. Меня зовут Фатима, я из Москвы. Я очень хочу благодарить своего духовного отца, архимандрита Аники, в первую очередь за то, что я исцелилась от своей болезни астмы. Что мне не могло помочь, и благодаря тому, что я стала туда ездить, укрепляться, во-первых, каяться в своих грехах. Я стала себя с каждый раз чувствовать себя лучше и лучше. Я в батюшке Аники езжу уже больше 15 лет и знаю очень многих паломников, очень многих трудников, многих послушников. И я никогда ничего плохого не слышала, чтобы что-то у них было связано с тем, в чем обвиняют батюшку. Спаси Господи, низкий поклон. Господи, благослови меня, грешная монахиня Макария. Очень люблю батюшку Аники, я знаю его с 98-го года, Господь вот так вот сподобил встретиться с ним. Он вымолил всю мою семью и родителей моих, и всегда молится за мою семью. Но кроме того, он помогал всем, вот, кто попадал в беду. Почему-то всегда, с 98-го года он всегда брал трубку, когда бы я не позвонила. У меня даже сейчас всегда звучит его голос: миленькая, ну что там опять случилось? И вот всегда выслушает, всегда поможет. И вот даже за всех начальников просила. Вот знаю, даже у нас вот глава области Савченко Евгений Степанович очень болел. Мы приезжали сюда, просили его, он молился и прям сказал: я буду молиться. И ваша Белгородская область, говорит, я был там, и поэтому буду обязательно молиться, и будет все хорошо. И вот 20 лет уже прошло, вот как мы были, как просили, вот все. И он живет, и дай Бог здоровья тоже Евгению Степановичу. Точно так вот за всех, вот кто заболеет, меня просит, я звоню, и батюшка помогает. И вот были такие чудеса прям вот на моей же памяти. Вот тоже вот одного батюшки заболела очень жена, инсульт был. И уже под аппаратами лежала, и его должны в этот день отключить аппарат, и уже все, она умирает. Ну, батюшка в таком состоянии, у нее ребенок родился, 40 дней только ребенку. И он вообще не знал даже, что делать. Я подошла, говорю: батюшка, благословите, я отцу Аникию позвоню. Он говорит: конечно, позвони. Я звоню батюшке, батюшка говорит: срочно говори ему, пусть едет в реанимацию и говорит и скажет ей на ушко, что: Господи, продли мою жизнь на покаяние. Она говорит, услышит и обязательно придет в себя. А мы же далеко от Белгорода живем. Я батюшке говорю, он говорит: я только приехал с реанимации, ничего не поможет. А я говорю: батюшка помогает, езжайте. И он вот так поверил и поехал. И точно сказал ей, вот так вот на ухо сказал ей, и она пришла в себя. Это было чудо даже для врачей. Вот я не знаю, можно без конца рассказывать. Вот моя жизнь, она вся одни сплошные чудеса. Вот у моего мужа... Вас здесь хоть раз удерживали? Да вы что, я не знаю, я сама сюда просто душа протится. А мне батюшка, я вот звоню: батюшка, я приеду. Он говорит: миленькая, да у тебя же денег нету, куда ты поедешь? Я говорю: я все равно, батюшка, приеду. Я сюда приезжала, у меня их никогда не было, я даже никто меня не спрашивал, никто молился и все. И вот я не знаю, батюшка, я вот передаю вам, что я вас очень люблю. И когда он мне сказал, что ты мое любимое чадо, у меня тоже это звучит. Я знаю, что я недостойна этого, но вот так вот. И когда я узнала, что батюшке плохо, я все бросила и приехала. Хотя, может, за это пострадала, но я вот тут. И если потребуется даже вот моя жизнь, я, честно, пусть батюшка живет, если надо, давайте я... Я очень люблю батюшку. И желаю ему здравия. И простите меня все. И обращаюсь к Владимиру Владимировичу Путину. Пожалуйста, защитите батюшку, мы вас очень умоляем и просим.